Привет, рэп-чада, это Рэп Остел. Сегодня мы послушаем новый сингл Favio Foreign, Alicia Keys и Kanye West, который называется City of Gods. По доброте душевной я думал, что это сингл из Donda 2, и альбом действительно делается, но нет, это сингл Favio Foreign с его альбома Bible, продюсером которого выступит Kanye West. Жду дрил, жду какой-то попсовый припев и очередную маниакальную фазу у Kanye West. 5 секунд я жду, пока вы подпишетесь. И мы начинаем. Сейчас дрильчик будет. Это как мешап какой-то. We ain't watched Stone, we took it. We went viral on them, they looking. It's a sunny service in Brooklyn. I buy the Chicago boys, I'm a gong. It's a class. What? You got an album, postpone it. I drop two and they both going. I go back to college, do an album, and then drop out again. Five, excuse me, but this is a feature of the year. Like I said, this afternoon, 100 goons pulling up to SNL. Yeah, it's the GOAT, Five is viral, and it's the Bible. What the fuck? Какая ебатня. Мне так смешно от того, что Kanye сказал: Фави, сори, это фит года. Нихера, братан, нихера. Этот трек забудут на следующей неделе, а о Favio Foreign забудут через полторы недели после того. Я не договорила. Припев Алиши Кис превращает этот трек просто в дешман нищебродский. Потому что по факту это звучит как дебильный мешап с Дуа Липой или с Максим на Drill Beat. Они пытаются из этого дрила выжать хоть что-то, сделать его каким-то там торжественным, каким-то прикольным, но... Нет, ну нет, ты слышишь, ты уже знаешь. Во многом это проблема Favio, потому что он абсолютно одинаковый на всех треках. Он просто копирует и вставляет один и тот же флоу. И сама эта тема о том, что Alicia Keys опять поет про Нью-Йорк. Как будто Kanye West просто много слушал трек Empire State of Mind Jay-Z. Я тоже, а чем я хуже? Я тоже хочу свой трек про Нью-Йорк. Поднимай свою жопу и пой мне про Нью-Йорк. И как бы и так вот хуёво, но еще так как вишенка на торте, это как стразы вообще какие-то говняные, просто вообще, которые не к месту. Это эдлибы плейбоя Карти, которые просто взяты с Off The Grid, тупо скопированы тоже. Это действительно фит года, потому что крупные издания потом в конце года его вспомнят как самое худшее событие вообще. Kanye норм. Я не знаю, что тут сказать, он бодро звучит, он там какие-то опять строчки про SNL закинул, то есть очевидно опять про Пита Дэвидсона. Боже, чуваку просто не имется. Это как бы веселее, чем Изи. Но по сравнению с Пушей, конечно, это жует пыль, сосет локти там и прочее. Напишите в комментариях тоже, что этот трек говно, потому что я не поверю вам, если он вам понравился. Вы врете мне, себе, Богу. Обязательно подписывайтесь на меня в Инстаграм, в Телеграм, в Ютуб и молитесь за Рэп Остел.